Вот такой у нас газовый костер. Так как горелки другой нету. Разжигаем собрали вот такую горелочку походную с лепестками. Ну и палочки сейчас вот поджигаем. Мы же все не курящие, спичек нет, ничего нет. Соответственно, приходится вот так вот терпеть тяготы и лишения. О, нормально пошла. Сейчас разожжем. Будет у нас костер. Тут уже мангал поставили, там столик. Сейчас буду картошечку резать.